you Ми вже давно вам не розповідали про якийсь стиль у мистецтві, хоча іноді це і являється нашою традицією. Саме сьогодні ми поговоримо про соцреалізм, що це таке, звідки воно виникло і взагалі являється, чи це явище стилем. З такої ж нагоди, і саме взагалі і на цю тему зацікавила завдяки відкриттю виставки, яка відбулася у Хмельницькому обласному художньому музеї, на якому завітали і вам все зараз детально розповімо. З вами передача «Арт-центр», Мене звати Аніта Немет, та давайте гуляти музеями і мистецтвами. Соцреалізм термін, що закріпився у радянському мистецтвознавстві для позначення художнього методу та стилю, що панував у радянському союзі з 30-х років минулого сторіччя. В соцреалізмі бачали естетичне вираження соціально усвідомленої концепції світу і людини зумовленої епохою боротьби за встановлення і творення соціалістичного суспільства. Тому він був єдиним офіційно дозволеним у радянському союзі творчим методом літератури і мистецтва. Насправді ці засади в конкретному тлумаченні розуміються дуже тенденційно. Правдиве зображення дійсності в її революційному розвитку означає, що література і мистецтво мусять хвалебно ілюструвати політику, яка була притаманна тому часу, вдавати бажане за дійсне відхилення від дійсного правдивого зображення радянської дійсності з притаманними їй вадами, плямується як схилення перед фактами, або й антирадянська пропаганда й агітація. Звідси такі відомі в радянській літературі і мистецтві явища як лакування дійсності або теорія безконфліктності, тобто зображення дійсності в рожевих фарбах. Естетика соцреалізму настільки сильно пропагувалася у часи радянського союзу, що навіть до сих пір її часто можна побачити у закладах мистецького та художнього напрямку на теренах України та СНГ, адже сам соцреалізм можна трактувати як певний режим, що дозволяв і забороняв. 14 по 17 вересня у Хмельницькому обласному художньому музеї відбулася виставка в рамках художнього та дослідницького семінару Соціалістичний реалізм. Метою семінару був пошук способів критичної інтерпретації та репрезентації соцреалізму як естетичного і культурного явища радянської доби в сучасному музеї. На виставці представлені роботи київських та хмельницьких художниць та художників Анни Щербини, Петра Владімірова, Вероніки Ядухи, Ларіона Лозового та групи Дес Овщика Крю. Відмовляючись від позаісторичної та описової оптики пострадянського художнього музею, у пошуку форм репрезентації учасникам та учасницям семінару було запропоновано сфокусуватись лише на одній роботі, розглядаючи специфічний процес її створення та подальшого функціонування у радянській культурі. Цією роботою виступила картина відомої української художниці Тетяни Нелівної Яблонської під назвою Хліб написана у 1948 році. У селі Летава Чемеревецького району Хмельницької області. Так як у Хмельницькому обласному художньому музею знаходилася одна із замальовок до цієї роботи, куратори та учасники проєкту зацікавилися всім процесом створення цієї роботи та спробували репрезентувати подібний метод завдяки сучасним засобам, які можуть витворювати мистецтво. Этот проект уже третий по счету проект э, метод фонда, там, который я курирую э, в Хмельницком областном художественном музее. И третий проект, который взаимодействует непосредственно с э, материалами, э, которые есть в этом музее, в фондах этого музея, э, которые э, с материалами самого музея, как он репрезентирует, как он показывает и объясняет э, произведения искусства, историю искусств. Вот. И в данном случае это, эта работа посвящена непосредственно тому, как объяснять и как смотреть на социалистический реализм. Это проект отчасти художественный, отчасти образовательный, но это семинар, то есть в подготовке к этому проекту было использовано очень много текстов. Люди, участники, участницы, которые здесь были, ребята из художницы, художники из Киева, из Хмельницкого, читали предварительно. Впоследствии мы эти тексты как-то здесь обсуждали. Тексты, которые непосредственно касаются эстетических, социальных проблем как бы соцреализма, также частично проблем музея. Эм, вот и сама идея ну, появилась просто из факта того что эм, в Хмельницком музее находится работа Татьяны Яблонской в фондах одна из этих работ это этюд 48 -го года которую она нарисовала в будущем в селе э, Летава Чемеревецкого района Хмельницкой области э, в котором она была три месяца э, на, вместе со своими студентами практиковала делала зарисовки, делала этюды. И в этом селе вот у нее появилась идея произведения, которое мы знаем под названием «Хлеб». Это большая, огромная станковая картина, которая в 1949 году получает сталинскую премию и которая на сегодняшний день вообще хранится в Третьяковской галерее. И вот этот момент того, что эта картина получает сталинскую премию, того что на этой картине изображены э, ну, оптимистически настроенные э, девушки, э, которые собирают э, хлеб, зерно, урожай, первый послевоенный, скажем, урожай. Э, вот, оптимизм как бы, этого всего он, э, ну, очень интересен, учитывая какой-то исторический фон. Который существует. Фонд, который состоит там, частично из репрессий э, советского государства, частично из э, ужаса там, Второй мировой войны, э, частично из голода 1947 года конкретно, э, и так далее. Э, вот. И как это ну, и, да, вопрос, как это могло соотноситься для человека-художника, который работает над образом, который работает над интерпретацией реальности. Э, как эти ну, вот эта реальность и э, да и этот оптимизм, который необходим произведению или который необходим обществу по мнению художника, как это вообще может соотноситься и вместе с этим вопросом появился вопрос о том, что такое соцреализм вот в этом контексте и о каких-то исторических, скажем, и теоретических основаниях соцреализма в частности, о полемике 30-х годов между экспрессионистской эстетикой и реалистической эстетикой, полемика, которая разворачивалась в немецкоязычной газете журнал Das Wort. Определенная ну, вот проблема соцреализма или представленности соцреализма в украинских художественных музеях, потому что его, понятное дело, очень много, как бы скоплено в фондах. И его, непонятно, каким образом его показывать. Каким образом показывать это как исторический артефакт просто, или же потому что, или э, выискивать там э, непосредственно э, какие-то эстетические качества и с какой точки как бы с какой точки с какой эстетикой соотносить это это также проблематично либо не показывать вовсе просто забыть про этот период как-то его спрятать как-то ну, отвести взгляд вот и да и идея как бы экспозиция, идея этой выставки или одна из идей этой выставки это вот как можно посмотреть ну собственно вот этот прямым взглядом на взгляд или на картины там на феномен среализма вот так чтобы не прятать его так чтобы показ так чтобы рассмотреть и эстетический как-то обозначить эстетический характер этого явления, так, чтобы обозначить политический характер и конкретно исторический фон этого явления. И в Хмельницком областном художественном музее в постоянной экспозиции существует выставка, ну, зал, посвященный соцреализму, которая называется «Социалистичный реализм. Свобода на свобода выслову». И эм, вот, но тем не менее, это, в этом зале э, соцреализм представлен э, не э, типичными для этого явления э, работами, а э, натюрмортами, пейзажами, портретами. И таким образом, как мне показалось, ну, несколько отводят э, ну, мы, мы не, не очень видим, или совершенно даже не видим, что такое сосреализм. Там нет исторических произведений, там нету э, того, что называл, э, того, что называлось. Э, назывательным образом, то есть там какой то колхозник, рабочий, не знаю, Ленин, Сталин и так далее. от, от этого всего хмельницкий областной художественный музей отказался и просто сделал ремарку о том, ну в тексте экспликации существует ремарка о том, что что это, что это метод в искусстве, выработанный тоталитарным государством, и, да, и которая заставила репрессии, через репрессии художников следовать этому методу. Тем не менее, но все не так просто, потому что художники ведь не только посредством репрессии следовали этому методу, художники его углубляли, разрабатывали, как Татьяна Яблонская в картине «Хлеб». И... Соответственно, и, да, и для того, чтобы понять, ну, как именно думал художник в тот исторический момент, как он работал с этой эстетической теорией там, или ну, эстетической практикой, но ну, необходимо посмотреть, действительно пересмотреть все эти работы, как-то углубиться в тексты об этом, и ну, в какую-то историческую реальность этого явления. Э, то есть приблизительно там исторический период, который, вокруг которого там как-то эта работа э, семинара, там проговаривание текстов, дискуссии вот происходили, это период с э, конца 20-х, с 30-х по э, приблизительно 60-е годы. Э, э, вот. Сама выставка является такой э, скажем промежуточным что ли этапом это в первую очередь выставка по в рамках семинара в рамках образовательного проекта но так как этот образовательный проект затрагивает именно вопросы репрезентации интерпретации конечно эта выставка работает как ну вот такая практика репрезентации показывания социалистического реализма как его можно сегодня рассматривать в в самом семинаре принимали участие художники и художницы из Киева и из вот uh, и эти работы, которые представлены здесь, это работы, которые произведены или которые проговорены, скорее да там и задуманы как бы вот в процессе непосредственно этого семинара в процессе поездки, например, в село Летава, посещения там местного музея в процессе обсуждения некоторых текстов в рамках семинара, в процессе знакомства более широкого с тем, как социалистический реализм в наших музеях существует, какая у него история. Вот. Кроме того, мы решили представить, представить те работы непосредственно картины из фондов музея, которые не были представлены в постоянной экспозиции в отделе социалистического реализма в музее. Ну, Почему-то не были представлены, почему ну, это там был выбор кураторов, очевидно. Но мы решили некоторые работы представить здесь, которые, по нашему мнению, участников семинара более соответствуют этому э, социалистической эстетике, ну а также каким-то образом, конечно, э, структурируют, что ли, этот э, показ. Э, в основном здесь э, можно увидеть представленные работы разные, э, и ви э, видеоработы, э, какие-то документации, работа с, непосредственно с материалами вот Яна Бочинская киевская художница которая работает которая работала проработала здесь э, тексты экскурсии экспликации к, э, к музе, музеям э, музее вообще как бы по разным залам э, и в частности вот тексты к залу о соцреализме, которая предложила ну, какой-то критический взгляд на эти тексты для того, чтобы их как-то эм, да, осмыслить, э, ну, как-то критически более-менее на них посмотреть. Э, вот. И она, я, наверное, не буду описывать работу, имеет смысл прийти ее просто и увидеть вместе с ее э, Інтерпретації цієї роботи в ході семінара у нас виникало багато тем, багато якихось проблемних векторів, з якими можна було працювати. І напевно кожен учасник якраз взяв для себе найбільш цікаву частину, яку можна розвивати в роботі, і одна. Можливо, ключова тема, яка вистріла для нас, це тема індивідуального і колективного, як це зображувалось, як взагалі йшов розвиток від втрати якоїсь суб'єктивності, навпаки, до типового, і як це представлено у живописі на прикладі робіт Тетяни Яблонської, і так само як взагалі в практиках документації. И в этой работе как раз была справа поместить ось этот визуальный образ, взятый из работы «Хлеб». Який уособлює собою щось колективне, абсолютно таке зібране, канонічне, на що потрібно якби, рівнятися з абсолютно звичайними фотографіями людей, героїв соціалістичної праці, які виступають саме як документ того часу, документ, що свідчить про реальних людей. Але тим не менш, зображення. Насправді не те, що виривається з ось цього всього контексту зображення фрагменту з хліба і не одразу знаходиться в ряді цих фотографій через те, що самі обличчя людей також дуже генералізовані, вони виглядають так само колонічно і нагадують нам чи то наших. Там батьків, дідусів, бабусів, як представлення того самого колективного образу, що і зображений в роботі. І це той момент, який ну, втілюється у соцреалізмі, до якого, в принципі, прагнули цей метод. А де ти знайшла ці фотографії? Ці фотографії були відібрані з колажа, який знаходиться в музеї в селі Леда. От і в принципі, які являють собою цілісну історію про е, цей народ, оскільки музей е, відтворює історію колгоспи, який змальовувала у своїй роботі хліб. Незнання історії не звільняє нас від відповідальності. Безумовно, ця фраза не із нашої передачі, але як на мене вона досить доречна. Соціалізм і взагалі подібні явища, вони все-таки існували в історії, історії мистецтва, історії різних культур і країн і держав. Я думаю, що це важлива частина нашого освічення, нашого переосмислення. І саме тому нам важливо про це згадувати іноді. З вами була передача Арцентр і до нових зустрічей.